Дождевые капли бьют по плитам, друг за другом сыпятся подряд. Под холмом, сырой землей укрытый, спит спокойно вечным сном солдат. Он все слышит, хоть словам не внемлет, видит все, хоть слепленные глаза. Он и в дождь почувствует, как в землю капнет старой матери слеза. Дождь прошел, и снова стало сухо. Нет ни луж, ни грязи, ничего. Лишь на кладбище скорбит старуха от могилы сына своего.